сегодняшнем выпуске передачи «Наследие» мы встретимся с молодым специалистом, учителем истории и обществознания. В 2016 году на районном этапе конкурса профессионального мастерства «Самый классный Ольга Гаврилова заняла почетное первое место. Вот уже на протяжении 3 лет она трудится в среднетатмышской школе Канашского района. И за это время успешно заручилась поддержкой многочисленных коллег и любовью учеников. Вот как она видит свою профессию, с каким энтузиазмом рассказывает о ней далее в нашей передаче. Заканчивая школу, я бредила историей и обществознанием, обожала эти предметы. Но все ехидно спрашивали: «Ты что, хочешь быть учителем и работать в школе?» Я сразу отступила от задуманного. Но прошли годы, и мечта сбылась. Люблю свою профессию, ведь я долго к ней шла. Окончив вуз, кафедру дизайна компьютерных технологий, затем переподготовку на учителя истории обществознания, я поняла, что те взрослые, которые совершили преступления, их поступки отчасти связаны с их воспитанием, в том числе и те, которые закладываются в школе. Поэтому для меня стало очевидным, чтобы бороться с беззаконием, надо помогать, развивать и воспитывать правовое самосознание с детства. И я вступила на этот путь. Скорее всего, это мое призвание. И я хочу помогать ребятам развиваться, открываться, хочу учить их доброте, честности, искренности. Хочу, чтобы те знания, которые они получают от меня, были им реально полезны, а мои уроки интересны для них. Ребенок – главная ценность нашего общества. Это завтрашние взрослые, и от того, какими они будут, в какой-то мере зависит и от меня. Сократ писал: «В каждом человеке есть солнце, только дайте ему светиться». В каждом ребенке скрыт свой талант, потенциал. Подбирать для каждого ребенка свою планку, хвалить и отмечать каждый, даже незначительный успех. Увидеть радость в глазах ребенка. Что может быть важнее для учителя? Один из признаков моей педагогической деятельности – развитие детей. Чтобы соответствовать требованиям современного общества, молодой педагог должен быть прежде всего счастливым, здоровым человеком. Почему? Потому что если в педагоге ученики видят сияющие глаза, спортивное и крепкое тело, душевное спокойствие – это уже часть успеха. Молодой педагог на своем примере должен показать подрастающему поколению, каким оно должно быть в своем недалеком, но быстро меняющемся будущем. Я активно участвую в различных районных мероприятиях, в спортивных состязаниях, в творческих концертах, районных и республиканских семинарах для молодых педагогов. И все мои успехи, конечно же, мои учащиеся знают и стремятся быть такими же активными, творческими и целеустремленными. Сегодня фантастическими темпами развивается технический прогресс. Чтобы успевать за развитием программ, в том числе и внедрением новых стандартов, молодому учителю самому надо самообразовываться и самосовершенствоваться. Стараюсь искать какие-то новинки в сети, на курсах и у своих коллег. Учиться и уметь применять свои знания на практике. Вот, на мой взгляд, заповедь начинающего учителя, желающего стать профессионалом своего дела. Всем известны слова Конфуция: «То, что я считаю, забываю. То, что я вижу, я запоминаю. То, что я делаю сам, я понимаю и учусь этому на всю оставшуюся жизнь». Это высказывание подтолкнуло меня к таким методам обучения, как проектная деятельность и задания исследовательского характера. Выстраиваю работу так, потому что на практике поняла, что знания, добытые самим человеком, остаются в памяти намного дольше, чем услышанное на уроке. В каждом ученике надо стараться видеть хорошее и открывать все лучшее и лучшее. Дети заставляют взрослых многое понять в жизни. В моем понимании хороший педагог, а именно молодой педагог, обязательно должен быть оптимистом, радоваться успехам своих учеников, давать равные шансы всем, принимая способности каждого. Хороший учитель должен иметь желание работать с детьми, обладать эмпатией, проявлять педагогический такт и педагогическую зоркость.
Стараюсь позволять ощущать ребенку мир таким, каким он сам его видит, а не давить стереотипами, позволяя самому искать и самому исправлять ошибки. Дать ему право на поиски решения собственной мысли, дать право быть услышанным и нести ответственность за свои решения. Вот на этом и строится моя педагогическая философия. Выбрав профессию учителя, я иду по ней, и не усомнившись, и не раскаявшись в своем пути, какие бы трудности не подстерегали меня. Учитель живет до тех пор, пока учится. Как только перестает учиться, в нем умирает учитель, говорил Ушинский. Ольга Гаврилова – педагог, настойчиво ищущий и привносящий новые веяния в образовательный процесс. Так говорит о ней директор школы Надежда Петрова. Она и сама много лет, посвятившая столь благородной профессии, выражает искреннюю радость, когда в педагогику приходят люди, ответственные и болеющие ею. Уважаемые телезрители, на этом наш сегодняшний выпуск подходит к концу. Мы говорим вам всего доброго.